местечко нашел. Угу. Что, с чего начать? Полная машина. Фух. Давай, дочь, помогай. Все достаем потихоньку. Потихоньку, помаленьку. Ну что, как вам, ребята? Переезжаем? Переезжаем в лес. Все, погнали. Да, вода вообще упала, жесть. Наверх вообще не подняться, мне кажется. Все купаются, да? Сейчас попробуем выскочить. Все повылазило, блин. О, задел. Андрюха сейчас приедет, я не знаю, как вниз пойдем. Жесть просто будет. Вообще, ужас. Вот и добрались. Теперь обратно. Распаковка, Вася. Распаковочка. Распаковка. Ну, сегодня вещей, конечно, жесть. С каждым разом все больше и больше. Куда столько? Все нужно. Все, дочь, раздевайся. Чувствуй себя как дома, но не забывай, что ты в гостях. В лесу. На глубину, тут что мель бороздишь. Вот, ногами бортыхай, учись. Привет, ребята. Шикарный август, вопросов нету. 30 крепит, выходные.
Столько народу, ребят, купаются. У нас, в принципе, купальный сезон давно-давно уже должен закрыт быть. Но, несмотря на погоду, мы решили тоже провести время. Наверное, последний, Борис, да? Жара у нас такая. Сегодня, ребят, 30 градусов. Солнышко. И недалеко мы вот на эту точку, ребят, последнюю, где я провел пару рыбалок уже. Приехали сюда с ночевкой. Лариса Юрьевна в деле сегодня. Загорает. Дочь там уже подушку накачали, купается. В общем, ребят, кучу вещей. Уже установили лагерь. Давайте немножко расскажу. Баннерок так закинули, чтобы вот удобно вещи так положить не на песок, а именно на что-то. И палатку также подложили баннер. Ну не баннер, вот это как вот, я не знаю, 6×4 у меня такая штука есть. В свое время накрывал снегоход даже. Кинули палатку, алтайку сегодня маленького взяли. Так немножко. Тут пока закинули спальники, коврики, открыл окна, утянулся, отлично. Свой стол, раскладушку поставили. Тут стол был, ребята делали. Сегодня у нас кухня здесь будет у Лариски. Баллон взяли газовый. Короче, вещей, ребят, куча. Мы приехали рано сегодня, часиков 12, наверное, сейчас первый час. Ну, специально, чтобы позагорать. Естественно, рыбалки пока никакой. Сегодня, друзья, хочу поймать ту щуку, которая здесь режет меня, режет. Взял закидушки свои верные, 4 крокодила. И попробую найти миножку. Ну, мне надо штук 6-7. 4 на заброску и в запас. Должны достать этого крокодильчика. Ну, такой, килограмма 2-2,5 живет. Вот я знаю, она здесь плавает. Вот, ну вечером фидер, что, не знаю, Лариса поддержит компанию, нет сегодня по фидеру. Взяли прикормку, Лариска пшено сделала с чесночком, и едем, запах такой, аромат стоит, пшено теплое, горячее. Ну что, у нас водичка, ребят, тут, блин, куча вещей, продуктов опять набрали. Кстати, сегодня у нас фермерская деревенская система, взяли все с огородов, да, Ларис? Да. Будем готовить, ребят, все подспело у нас, это молодой картофель, кабачочки, там огурчики. Помидорчики, все свое, ребята. Самогонки только нету своей. Сейчас бы самогонки своей. Хап, да и хорош. Ну, в общем, как-то так, ребятки. Че, давайте проведем культурное время. Покушаем, порыбачим, позагораем. В общем, предлагаю, ребят, с нами. Ты вся грязная, дочь. Да я потому что еще купалась. Доча, ну что, будем отдыхать? Да. Балдеть? Угу. Давай, рыбак мой. Будем сегодня рыбачить? Да. Давай, все, отлично. Так, ребят, ну что, картошечка у нас, малосольные огурчики. Лариса Юрьевна занимается делами. А я что, миножик пойду попробую? Не знаю, на обрыве найду кочку, нет? Мне немного надо. Посмотрим. Проходящие лодки, конечно, намутили сильно. Жесть. Не видно кочек. Ну вот, ребят, что-то есть. Тут, смотрю, даже кто-то доставал, походу. Тут даже кто-то что-то доставал. Вот она. Первая. Сразу, ребят. Любит синюю глину вот такую. Маленькая, конечно. Вода теплая. Надо прям сразу ее доставать. Вот. Есть еще одна, друзья. Мелкая, правда. Мелкая. Я знаю, где, конечно, пляжи хорошие, точнее обрывы с хорошими кочками. Просто думал, может, найду здесь. Мне немного надо. Штук 10. Хорошенькая кочка попалась, друзья. О, вот этот наш размер.
Это наш размер. О, еще одна. Преимущество, вот любит она такую синюю глину. Еще одна, ребят, смотрите, лезет. Может, и наберу здесь. Тут, наверное, кто-то миножником ходил, не раздевался. Кочки потом надо, соответственно, обратно в воду. Ух ты, ребят, смотрите. Вот это мама хорошая. О, какая. Кочки обратно в воду посбрасывать. Ну и вот так надо тщательно проверять. Бывает, они вылазят они сразу. Особенно когда осенью уже вода холодная. Долго сидят до последнего. Такие они неактивные. Надо ковырять. Ну вот что, типа как-то так, друзья. Вон, видите, ребят, стоило зайти. Вот они все. Все в траве ждут выхода. Жарко им пока. А потом к вечеру пойдут к нам, бля. Так, что, первую сюда поставим. Так. Вторую туда, третью туда. Ну что, братцы, ваш выход. Заскучали уже мои закидушечки. Соточка, крючочек, поводочек, как крокодила. У меня здесь, конечно, катушки, ребят, лютые. Это прям вообще 6000-я. Сейчас все приготовлю. И ништяк. Так, друзья, по-быстрому насаживаю. Кто пойдет первый? Покрупнее, может, что-нибудь. Сначала покрупнее. Маленькое. Покрупнее что-нибудь поставим. Сюда. Воды много, блин. О, пойдет. Песочком руки смазываем, чтобы держать такую штуку, потому что не удержишь. Обязательно, ребят, надрываем губу. Вот эту. Иначе она взорвется в песок сразу махом. И не будет толку никакого. Ну и под хвостик сюда ее. Раз. На прокол. И вот такая штука, ребят. Под водой. Все, полетели. Первая. Куда-нибудь туда. Как-нибудь так. Что-то ветерок поднялся какой-то. По разным дистанциям поставлю. Вот так, ребята. Немножко спрячем от солнца попадающего. Тенечек создадим. Ну, вроде тут прохладненько им будет. А никак больше, ребят. Вода теплая. Никак потом махом они вообще гибнут махом. Их надо на дно, в бутылку, по идее, отправлять. Вот тогда они выживут. Ну что, ребят, что дела сделал? Такие. Я думал, не найду на тех обрывах, думаю, поеду дальше. Ну, нормально. Там 10 штук нашел. Все, заряжено. Приплыло у нас вот, ребята, вкусный обед. Картоха зажарена, молодая. С огурчиками, ребят. Малосольными.
Тоже. Классно. Да нет, Время рановато, еще на фильтр падать. Так что вот, хлеб, вот так загораем, картошку. отдыхаем. Девки у меня вон вообще голышом загорают. Нудийский пляж. Ну что, как вам? Классно? Жарко. Жарко? Неудобно. Жарко, неудобно. Ничего, скоро солнышко спадет нормально. Потом мошки появятся. Ну а что, у нас так, да. Комары. У нас как-то так. Так, друзья, ну что, как обычно, полотенышко, вытираем ручки, опарыш, полная банка, 10 пачек здесь у меня, смотрите, бедолажки, жарко тоже им. Так, кукурузка, заводская. Сегодня, ребят, пшено прям жестко с чесноком. Лариса Юрьевна постаралась. Короче, чеснок не просто отваривал, а прям нарубали. Смотрите, ребята, прям нарубали. Жесть. Чесночное, короче, получился пшено. Вообще люто. Все, пошла прикормка. Пошли ошметки. Естественно, банку кукурузы. Сюда, ребят, ее добавляю. И когда чищу подлещика, кукурузка-то там она есть. Она там есть. И сегодня, ребят, раз у нас чеснок. У меня сегодня килограмм чеснока с собой. Прикормка на чесноке. Интересно было понюхать, что там как. Да, прикольно. Охренеть. Ну и, соответственно, добавляю еще килограмм сладкой кукурузы.
Лютый составчик получится. Сейчас, друзья, это надо все красиво будет размешать. В общем, минут 10, ребят. Погнали. Потому что на самом деле еще тепло, ребят, представляете? С утра Лариска запарила мне. Да, чесночный убийственный состав. Короче, сегодня чеснок, друзья. Посмотрим. Ребята, смотрите, что получилось. Ёк-макарёк, это пушка. Это самое, наверное, крутой замес, что у меня был вообще за последнее время. Охрененно. Смотрите, желтая. Она вообще классно будет стоять. Вот именно на пляжу. Вот такое пятно оставляет. Его классно видно. Частички все развиваются. Блин, ребята. Бомбезный замес. Ну что, давай. Я доволен. Бровочка, ребят, смотрите как. Недалёгенько. Вообще недалёгенько. Ну, хороший подъем там, не знаю. Я встал на него. Дико как это стало, как будто близко очень. Ну, пробуем. Впереди не надо. Все, ребят, девчонки проснулись. Варим макароны. Будем готовить ужин. На кордоне все спокойно. Правда, дочку кормить пока не могу. Надо делами заниматься. Ну, когда семьей уезжаешь, ребята, так и должно быть. Тут на рыбалке, конечно, времени тоже не особо. Ну, ночку постою. Перепроверю закидушки на миногу. Что там-то как. У нас сегодня макарошки, ребята. Баллон, кстати, стал подпускать. Редуктор сам. Походу, когда заправляли, тронули. А ключа у меня нет на 32. Хорошо, есть маленький. Универсальная плитка. Тоже удобно. Травы, наверное, ребята, намотала. Ну да, есть немножко. Травишка есть. Вот вечером сейчас рыбка выйдет. Хищник тоже выйдет. Ну, немножко, ребят, нормально. Все хорошо. Шевелится. Жарко, да, жарко, я понимаю. Очень жарко. Рыба только ночью активная, хищная и вся. Юрьевна, добрый вечер. Добрый. Ребят, смотрите, шурудит страшно вообще. Ну, я не знаю, как это сказать, как назвать. Ну, все, видите, ребят, все. Котлеты, вообще, да любое блюдо. Она сейчас торт сделает вообще. Вот захочешь, дочь, скажи, да? Как мы просим маму? Мама, мы хотим пиццу. Вот утро, в 6 утра, в 7 утра, да? Мы хотим пиццу. Все, мать пошла шурудить. Макарошки. Не какие-то там котлеты, ребят, покупные. Сама делает фаршик. Все, он погнала. Какой-то соус замутила. Как ежики будут, да, варить? Я так понял. Ну, Да? ну, слушай, тут и с зирой, с кинзой. Ну,
вкусный фарш получился у меня. Это я делала... Что мы вчера кушали? Давно. Фарш остался. Отлично. Отлично, ребята. Вкусный, вкусный. Молодежь. Солнышко стало, село и все. Зашевелились, прям реально зашевелились. И мошка у нас вышла. У нас, в общем, вот такие апартаменты. Здесь, конечно, бардак. Ну, к вечеру все сделаем красиво. Карты будем играть, да, дочь? Да. Короче, по фидеру не знаю, ребят, как буду рыбачить. На утрянку встану, нет. Да нет, хочу постоять. Целое ведрище. Надо открывал прям полностью. Ну, жарко было. Сейчас будет конденсат уже, друзья. Надо будет уже закрывать. На утро опять откроем. Москиточка все равно рулит, конечно. Очень удобно. Даже вентиляцию, ребят, открывал печную, чтобы поддувало. Тоже закроем. Вот так вот. Старушка моя. Сколько я в ней прожил, ребята. Ой, вы не представляете. Где меня только не таскала. А в одного сколько я в ней прожил. Ужас. Если так посчитать, ребята. За зимний сезон, блин, недели 2-3 будет. Ну, давайте, не буду пуха накидывать. Месяц в ней. За зиму просто сплю в ней в месяц. За полгода зимы. Ну, не месяц, но так посчитать. Блин, ну, недели 3, наверное. Недели 3, ребята, сплю в ней за зиму. Братцы, смотрите. Морковочка, да, варит? Морковка, чеснок, лук, помидоры, болгарский перец, укропчик. Вообще огонь. Там, короче, как рагу получается. Можно так есть, да, получается? Так можно, конечно. Ну, я так и буду рубать. Главное, чтобы животу плохо не стало. Ну, да. Да, вкусняшка, ребят. Ништяк, ништяк. Баллон у нас, ребят, шипеть начал. Поменяли на клапан. Ну, имею в виду, поменяли на резерв. Так что надела. А, она уже у нас переодевает, ребят, новые штаны. Дочь, ну что? Вкусно. Вкусно? Отлично. Угу. Все классно. Недавно, ребят, показывал костюмчик свой новый. Ну, вот, в общем, 2 костюма таких, прям одинаковых заказали. Вот Юрьевне. Че как? Нормально. Только-только одела. Новые, они, ребят, такие. Они ну, твердые пока. плотные, плотные, да. Ну, они такие для тайги как раз, что. Показывал, ребят, Ну, тут. расходятся, они все равно будут Конечно. мягкие. 2 кармана грудных. Курятник. Здесь у нас москиточка. Аманочки под клеща. По всей этой штуке. Ну, штанишки на резинках тоже. Тут тоже обманочка. Здесь обманочка. Ну и вот так, в общем. Ну, за ягодами, за грибами вообще. Дочь, как вам? Ну, сзади тоже вот обманочка. Ну что, пойдет. Пойдет нормально. Закопал-то вообще, ну, нормально. Ага. Мне нравится. Ну и хорошо. Главное, удобно, хорошо, комфортно. До леса самое то. У нас дочь тоже в камуфляже. По костюму, ребята, описание, ссылочка. Промокодик у нас имеется. 10%. Залетайте, ребят, приобретайте. Вон девушка в костюме. В принципе, Удобно, все вообще плотно прилегает. Резинки широкие. 3 поклёва. да классно, вопросов нету. Нравится мне. Да, самый раз. Вообще огонь. На осень. Прям расходим эти костюмы по-любому. Отлично. Все затягивается. Капюшончик, ребят, смотрите, вот такой удобный. Здесь. Вот так. Видите, как сделано? Отлично. Москиточка вот так убирается. Шикардос вообще. Ну и снизу тоже резинки. Под калоши, там под что-нибудь, под кроссовки. Нормал. Вообще огонь. Холмоны, ребята, летают. Много помимо отдыхающих еще и... Ух ты, у нас тут еще подлещик.
Вот они уже вышли, ребята. Лариса? Подлещики уже пошли. А мы, блин, кушаем там. Подлещики-то уже клюют. Значит, нормально встал. Хорошо встал. Да, друзья. Рыбалка-то уже идет. А я там на макаронах весь. Ладно, что, жадничать не будем. Мы сегодня отдыхаем. Сразу, ребят, поклевка. Ну, походу мимо, блин. А нет. Зацепил. Ох, нифига себе. Сорога, блин. Ёк-макарёк. Лариса. Дочь. Ты видала такую сорогу? Мама. Сорогу такую видали? Вообще, ребят. Батон, смотрите какой. О. Блин, грамм 200, блин. Ё-моё. Прикольно. Кормить надо, кормить, Андрей Викторович. А как же девочки мои? Ё-моё. Фидерная рыбалка, да, здесь надо, ребята, все равно удилья, здесь надо сидеть, кормить, быть на точке, ну, быть на кресле по-любому. Это жерлица, да. Поехал, расставился. Кайфуй. Донки, может быть, так. А здесь надо, ребята, уход. Здесь нужна красота, классика жанра. Все равно круто. Лето провожаем. Провожаем лето, ребят, сегодня, точно. Жары больше такой не будет. На точке, ребята. На точке. Опа. Подлец. На точке, ребята, на точке. Ребята, как же круто. Как же круто. Это вообще жесть. У нас такая идиллия. Вообще, вот, ну, по семье я имею в виду. Блин, у всех просто подзорвал под рыбалку. Все, ну круто вообще. Дочка просится. Супруга отдыхает реально. Блин, ребята. Тут не в кайф в этой рыбалке. Ну, я имею в виду в том, что доставание рыб, там, да, еще что-то там. Понятное дело, это как бы, ну, мы же на рыбалку приехали. Ну, все остальное, ребята, блин, это там, вот это там. Все, глубиночки, она там. Это кайф. Это встречать рассветы, провожать закаты, это погода, природа, это вообще покушать, приготовить, это вообще вот все, это дорога на рыбалку. Мне вот, ну, я сам люблю эту дорогу на рыбалку, вообще кайфую вообще. Не знаю вообще. Я не знаю, ребят, как вам объяснить это все дело. Кто в теме тут поймет, по-любому. А кто со стороны смотрит на диване, то, ребят, это не понять. Я же сегодня не езжу прям наловить кучу рыбы. Прям наловить кучу рыбы, потому что ее надо приготовить, ее надо накормить семью. Нет, ребят, такого. Есть у меня моменты, когда я хожу на промысел и ловлю рыбу очень много, но я это не показываю. И заготовлю рыбу для семьи. Ну а здесь, ребята, за каждую поездку я больше трачу, чем, допустим, добываю рыбу, правильно? Это топливо, это вообще все. На каждую рыбалку, ребят, определенные финансы, блин, у меня часто они выходят, и я трачу очень много денег.
За такие деньги я мог бы покупать эту рыбу, там не то, что там вот эту рыбу, а я мог покупать красную рыбу и кушать, и кормить семью за эти деньги. Но здесь, ребята, понимание другое, что вы должны понимать об этом. Меня тянет, тянет, тянет. Это жизнь, ребята, это смысл жизни мой. Вот и все. Больше я ничего не могу сказать. А то, что вы там пишете, типа там мелочь, там еще что-то там туда-сюда, ребята, я вам еще раз говорю, сколько потрачено денег, чтобы выходить на рыбалку, сколько потрачено бабок, вот это всего, вот этого. Можно было просто покупать красную рыбу и есть. Есть ее каждую неделю. Но здесь, ребята, моя смысл жизни. Здесь заложено мое. И от этого не откажусь никогда. Сейчас тяжелые времена, вопросов нету. Сейчас монетизацию отключили туда-сюда. Но я все равно хожу и показываю ролики вам, ребята. Ну, я привык снимать, во-первых. Во-вторых, как бы для меня это не сложно. В-третьих, как бы у меня целая банда с вами. Я имею в виду вот мои 77 тысяч подписчиков. Ну, я не могу отказаться от вас, в первую очередь. Во-вторых, как бы я без этого сам не смогу. Были уже много моментов, когда был переезд, у меня был определенный момент. Была работа в другом городе вообще, надо было ехать. Хорошие деньги, но я, ребят, не могу отказаться от этого. Я лучше живу так, понемножку, но свое. Не гонюсь, как бы, и не стремлюсь. Стремление есть, да, я постоянно что-то новое там приобретаю, там многие пишут там то, что вот там опять что-то там туда-сюда, ребят. Ну, тоже это не просто так, вы сами думаете, я не сплю ночами, бывает, чтобы что-то взять, вот что-то приобрести и так далее. Это все тяжело. Но это все делается во благо своего дела. Я без этого не смогу. Семья моя меня понимает и поддерживает полностью. В первую очередь. Если бы она меня не поддерживала и еще там кто-то пишет, что типа вот живешь там на шее у жены, то, блин, я вообще там смеюсь, конечно. Ну, было бы, наверное, по-другому, наверное, правильно все. Так что хватайтесь, братан, братцы, хватайтесь, берите прям за душу, за голову, хватайте, грызите уши и держитесь за это. И все будет четко. Всех обнял. Приподнял, на место поставил, покружил и ушел. На связи, братцы, на связи. Лещик должен сейчас выходить уже. У него что-то там горит. Это голова? Да. Это голова. Ну сюда. Где нужна тебе голова? Что, выдаю фонарики? Мне тоже Да, дочь, тебе самый большой. Вот тебе такой. На, ручной. Держи. Так. так темно. Папе Арматек. Я у него уже так привык. Угу. А ну, а маме Феникса новый фонарик у нас. Может, ты мне его дашь, а маме это? Мама рыбачить пойдет. Ну, не сейчас же.
Вот, ребята, какой присосался, и все. И жди поклевку потом. И жди потом поклевку. Все, меняю полностью. Ух ты, ребята. Ребятки, взял трофея. Блин, только подошел, понял. И взял. Или щука, или кто там, блин. О, щука, походу, ребята. Щука. Да. Блин. Да что ты будешь делать, а? Зараза, блин. Только, блин, подсачник взял. Хороша была. Блин, видишь, много стоит, не берет. Хрен знает, а может и не щука, нифига. Ну, водила она. Да ё-моё, уже достал почти. Ёк-макарёк. Жаба. Сегодня, ребят, как никогда, блин, на этих сволочей. Вообще, мошка, блин, стоит. 11 час. Что-то побросал. Ну, как правило, здесь все, ребята. Здесь ночью нифига не клюет. Так что мы, наверное, ребят, пойдем отдыхать. Пойдем отдохнем. Пойду к девкам к своим. Не знаю, спать буду, не буду. В общем, поваляюсь, короче. Нечего, ребят, здесь сиськи мять. Смотрите, сколько мошки. Что творится? Вообще ужас. А утром плотненько выйдем и начнем. Мне кажется, как раз сейчас 11 до часу. Будильничек, кофейку и погнали. Я сегодня даже толком не кормил вообще ничего. Так, часа давайте. Ну, слушайте, пару подлещиков что-то. Полотва хорошая. Ну и какая-то рыбина здоровая. Я так и не понял, ребят. Ну это не лещ был, это не лещ. Что-то, блин, как будто бы щука, не щука, блин, ну что-то такое, короче. Даже не могу понять. Водила как щука. Хребтину увидел, непонятно, какая-то серая рыба. Как будто бы не стерлядь, что ли. В общем, ребят, пойду я к девчонкам. Ну вот, наша ложа. Так, мои девочки. Ладно, ребята, все. Тоже пару часиков и на утро. Лучше так, чем никак. Трасса шумит. Угу.
Доброе утро, ребята. Час. Ну, уже начало второго, точнее. Хорошенько в палатке, ребят. Если честно, перебороть себя было трудно встать. Потому что только лег и уже будильник звонит. Но все же, давайте попробуем. Утро. Один, кстати, фидер что-то очень сильно утащило. Вот этот левый. Сейчас проверим. О, тут, ребята, рыба. Тут еще рыбка у нас, оказывается, прикиньте. Собрал тут фидер по-любому. Ощущение, что рыбка. Да? Рыбка. Подлещик. Причем хороший. Приятно, да? У нас, ребят, соседи, оказывается, на той стороне. Вот так вот. Приехали, получается, ночью, наверное. Интересно. Мелкая густерочка. Мелкая густерочка. Вроде завалил, ребята. Угу. Завалил. Есть контакт. Еще, ребятки, есть. Еще одного завалил. Небольшой. Так возьмем.
Правый фидер стал работать. Как ни странно. Хорошо засекся. Отлично. Это, ребята, интересно. Особо мелочь не клюет, да я бы сказал, вообще не берет. Вот поклевка, есть подлещик, поклевка, есть рыбка. Так, да, есть теребоньки такие небольшие. Не знаю, чем связано. Это, возможно, то, что с вечера не закормился плотно, как я люблю, прям вообще по пол ведра. Или что-то как-то поменялось. Ну, хотя поменяться ничего не могло. Вода теплая, жара. Бель вообще должна активничать, по сути. Но закидушки мои молчат. Надо пойти перепроверить травы, наверное, нахерачила. Угу. Есть, ребята. Есть, красавчик. Есть. Готов. Готовченко. Не крупный, а не стал уже. Тут потихоньку лучше. Мелочушка, ребята. Ну, надо перезабрасывать постоянно. Вот опять тут тряхануло, тут тряхануло. Ляпка бывает садится или пескарек. Когда лещ идет, вот расход такой, ну прям сейчас он идет, он сейчас на точке. Сосед у меня тут глушит рядом, бля, жесть. Тоже подъехали ночью, вот так встали, бля, непонятно. У меня тут закидушки стоят сбоку. Вот что сейчас делать? Зацепимся же по-любому. Мы же не на Волге, тут речка-то переплюйка. И похрену. Понятно, что не жалко, но просто сейчас что мне делать? Свои снасти выбирать или что? Или он и рвать? Что, подсела уже, наверное. Вот потом непонятки, конечно, да. Конечно, что речка-то это... Кто там у нас? Ну, вот она, говорю, густерочка, ребята, дергает. Только перезабросил, сразу же поклевка вот. Брошу, ребят, закидушки. Утряночка. Сейчас хищник должен выходить. Надо перезабросить. Травы, наверное, куча. Травы куча, да. Почистим сейчас, миножек поменяем, если какие-то неживые. Ну, какая-то, смотрю, неживая. А нет, притворяется. Запуталось все тут. Товарищ подъязок, ребята. Ну вот мы ждем собрата крупного на миногу. Все съели. Пока ходил, проверял. Ну, минушки нормально. Один там сейчас поводочек поменяю. И все. Ждем на миножку поклевку. Ну все, друзья. Солнышко встает.
Был утренний выход, но он был небольшой. Ну, не зря встал, ребята, нормально, не поленился. Не знаю, может будет еще. Например, такие густерки. Давай, сейчас ты еще убежишь. А на котлеты кто пойдет? А? Братик, на котлеты-то кто пойдет? Может еще кто-то будет, друзья. А так, жду на миножку поклевку. Ну, все равно выдерну. Сколько там я выдерну? Пойдет. Только сказал, ребята. Завалил. Еще один. Хороший. Хороший, ребята. Только перезабросил. Бам. Сразу сходу хапнул. Такой, да, интересный. Поклевочка, ребята, поклев. Наверное, плотва она с утра, ребят. А, блин, мимо. Е-мое. Хорошая поклевка была. Хорошая поклевка была. С утра, блин. Хорошенькая и не взял. Приоткроем. Сейчас жарко будет. Так, друзья, ну что, времечко у нас. Времечко уже 5:22. Ну, сейчас была поклевка еще, конечно. Ну, короче, я пару часиков кемарить, ребята. Дочь проснулась у нас. Что-то не спит. Раннее утро такое. Играет что-то в телефон. Лариса Юрьевна там дежурит. Короче, оставил ее за дивального. Пускай она караулит, ребята, леща, езя. А я, короче, открыл окна. Поваляемся. Так, немножко. Солнышко встанет, то встанем, что-нибудь вкусняшку приготовим. Побалдеем. Дочь, кушать не хочешь? Нет? Ну, друзья, вот так надо отдыхать, ребят. Ну, девки мы завалились. Вышли с палатки. Палатка не нужна, значит. Значит, в следующий раз не будем брать палатку, будем брать вот так. Раскладушку и все. И отдыхать. Красота. Тему хорошо. Замечательно здесь, да? Замечательно. Давай по кофе, Ларис. Ну, поставлю, но я не хочу. Не хочешь? Будешь? Да, я кофе попью. Надо доедать. Даешь? Да, я, наверное, не вывезу, Ларис. Столько этих.
фрикаделек. Доброе утро, ребята. Ну что, поспали, поели. Ну, утрянка уже, ребят. Мелочки льет. Ну, свой час пик мы взяли, так что нормально. Кира уже купается с утра пораньше. В воду залезла. А мы сейчас с Ларисой потихоньку начнем собирать вещи. Все равно надо. Так что как-то так, друзья. Не, ну круто, круто. Круто, пробалдели тоже. Покупались, накупались. Это последнее солнышко, наверное. Ну, имею в виду последнее купание в этом году. С завтрашнего дня дожди. Отлично. Да, друзья, не сработали закидушки. Место здесь щучье. Вчера, скорее всего, вот ночью, когда был хороший сход, это была щука. Ну, водила вот по-своему. Обычно так окунь или щука. Но у меня там сомнения по поводу стерляди. Какое-то серое тело было. Темно уже было, конечно. Но факт в том, что никто не окунек. Хотя в прошлую рыбалку здесь хороший окунь попался на фидер. Сейчас с утра тоже попался. Все живое, все хорошее. Ну чё? Да, живая вон, смотрите, друзья. Все отлично. Ладно, отмучилась матушка. Даричка зарастет. Давай, иди на свободу. Кстати, остальные, которые были, тоже все живые. Отпустил. Сохранил хорошо. Все, Ларис? Ну что, вот это нормальное применение, кстати, да? Для пляжа. Зато палатка не в песке. А вот эту можно отряхнуть спокойно. Ну все, друзья, смотрим. Сколько получилось рыбок, да, дочь? Сказали нам 10 штук поймать. Конечно, немного сегодня, но все же. Большая рыбка. Мама большую сначала взяла. Что у нас? Это нормальный. Ну вон, да. Вот этот Летает. летает. Летуны. У них красные глаза. Это красноглазка. Ты сколько большая? Жирная. Все жирные. Чем вы их поймали? Все, уезжаем. Все, ребятки, выезжаем до дому. Собрали этот шмурдяк. Сейчас еще в машину его, потом с машины. Блин, вот это самое, наверное, вот это геморройное. Ну что, отдохнули? Попрощались с летом, мне кажется, ребята. Такой жары уже больше не будет. Дело к осени. Скоро грибы, другая рыбалка. Девчонок опять выгулял. Довольный. Все, ребят, будем прощаться. Тисненько за нами. До дома, пока.